Привет. Меня зовут Артем. И мы на канале Севарсинг. Мы будем смотреть, что батя чихает с банки, а потом эхо. И тут спина к спине. Вуаля! Это еще что такое? Молли кашляет. А Торюк сказал вуаля. Боялся, мистер Дук никогда не уйдет из лавки. Батя начал чихать. А то батя умрет сраный. Прости. Опять Рюк, батя, ты меня уже рассказывал. Прости.